Пасется кошка. Что знает мой зловещий, звучал мой одинокий шаг. И там, за глубже сумок морей, мой взор искрящий был смущен едва заметной фигурой в тени столпившихся колонн. Я подошел, и вот он мгновенный, как зверь в меня вцепился страх. Я встретил голову. Кто-то есть. 7, 8, не ходи сюда без спросу. 9, 10, победите страхи эти. А я пешочком. Долго остановиться, чтобы маломобильные гости могли безопасно сесть в кабину. Желаю вам прекрасного полета.
Москвы на высоте 140 метров. Это вершина солнца Москвы. Наслаждайтесь видом. В том доме я жил. И вон там я жил, в том микрорайоне.